Данабике Байкадамова вошла в историю как первая казахская стенографистка, но ее вклад в культуру и науку был гораздо шире. Она родилась в 1913 году в Торгае в семье просвещенных родителей. Ее отец Байкадам Каралдин принимал активное участие в восстании Амангельда Иманова, позже стал делегатом встречи с Лениным. Однако в 1928 году он был арестован, а в 1930 расстрелян. Находясь в заключении, он написал трогательные стихи, обращенные к дочери, в которых просил ее быть опорой для матери и семьи. Несмотря на тяжелые испытания, репрессии и потерю мужа, в 1937 году Данабике сумела сохранить достоинство и посвятила себя науке, искусству и литературе. В 1947 году она начала стенографировать лекции выдающегося писателя Мухтара Ауэзова, а уже через год стала его личной стенографисткой. Ауэзов диктовал ей роман «Путябая по памяти» без черновиков. Завершив первую книгу в августе 1949 года, он назвал Данабике «Кындыкана» бессмертного труда. Их сотрудничество переросло в глубокую дружбу, о чем свидетельствуют письма писателя. После его смерти Данабике произнесла трогательный жохтау, отразивший скорбь всего народа. До конца жизни она продолжала преподавать, писать. В 1962 году выпустила первый в Казахстане учебник по сценографии. Ее имя – часть культурного кода казахского народа.